Здравствуйте! Представляем вашему вниманию видеообзор двигателя автомобиля Opel Antara 2012 года выпуска. Объем двигателя 2,4 литра А24XF LE9. Пробег автомобиля 66 131. Крышка и маслозаливная горловина чистые. Нагара и эмульсии нет. Замер компрессии. Первый цилиндр. Килограмм. Второй цилиндр. Килограмм. Третий цилиндр. Килограмм. Четвертый цилиндр. Килограмм. Низ мотора чистый и сухой. Видимых дефектов на двигателе нет.